Це яка бочка. Це ж, це ж такий будиночок можна кажучи, орендувати, Оцей круглий. Це ми вирішили до магазину найближчого до Норми з'їздити. До супермаркету, Також тут у шлях. cutting Cut. Нам треба туди, нам треба туди. Нам треба туди. Куди туди? Одним глазком лише давай. Побачимо. Позиримо на море одним глазком І поїдемо до магазину. Там вон смотрова площадка, дивись. Сюда крапива, смотри. Вот смотри, можно до магазина наехать, крапивы наесться. Сейчас, <реш> сейчас, дети, сходим до моря. Смотри, вообще никого. Одна людина сидит. Порожный пляж. Море тихо, О, тут можна купатися. Тут вже більш-менш нормальний захід до води. Це ми трошки від'їхали від нашої бази. Море тихо-тихо сьогодні. Пом'йок пробігла адміністрація. Молодец. Где? Где? Тут. Да, муравьи тут вообще везде. Где муравьи? Я не вижу. Ну, ну, когда... Вот эта тропинка была, видите, тут, тут когда-то кто-то ходил, она вообще вытоптанная. А теперь тут вот такой вот обрывчик. А он можешь... а сюда может сюда может сказать, высоко. Да ну конечно. Держи сюда именно. <соценно> ты там можешь не затормозить и улететь в самый низ. Да, Леся, поехали. А вон там какие-то люди ходят. Нет, не едем. Видно. Едем. Саша, ты камеру опустил, смотри куда хоть и выключил, или она у тебя землю снимает нашу родную, нашу ридненькую землю, Ну не совсем, не совсем нашу и не совсем ридненькую. Ага. В чем вообще проблема ваша, дети? Смотрите, какое дерево цветущее. О, Саша это все снимает. А почему я их по ученикам? Почему они наплели? А вот вторая, смотрите, колония рядом. Они ядовитые? Ну я думаю, что их руками лучше не трогать. Так они ядовитые? Ну могут быть какие-то прыщи после них. А они ядовитые? Могут убить? Ну это бабочки все будут. Бабочки? Да, если бы, если баночка была бы у нас, то набрали бы их бы с собой и развели бы бабочек из них. Офигеть. Угу. А, да. Можем приехать домой сюда опять приехать забрать? Если успеем. Угу.

Бой чем это получилось, как я А мне как-то там я прескочил. хочу. грех. Поехали. Папа, можно на водки залезть? Нет, она закрыта. Да, Но что? подойти можно. А можно попытаться именно залезть? Посмотреть. Ну, там вот, где она открыта, еще, еще, еще можно, я думаю. Но не сильно лучше. Но лучше не лезьте. Я хочу кола есть. Крыша вот эта вот чума просто. Что это? Ну желательно в мусорник. Но это -то Ну ничего не надо отсюда кидать. Оно пока перегнет. Будет всем отравлять вид. Как минимум. Эстетический. своим местным интернетом. Вот и надо.

Подожди. Уже, а сколько у вас? Да? А сколько у тебя, Саша? Люба, не обижай его.

Мы находимся здесь, либо что тут. Не тут. Че сюда тут не тут. Ты может подрушилась. Угу. Вот Такая. Вик. Вот, да, да, на вик да, да, можно. тут написано кого его на вик. Я ну, надо говорить, вот, что тебе не сколько про Украину побег. Кипенси, Папа, я действительно говорил, что это место похоже на Украину. устраиваю реально ускоречко. Тут можно на инший остров сплавать, на Виттер. Парклан. Жизнь на два. Дайте два. Так, все. Саша! Дранская куля. Лэндкрайс формарн Рюген. Лендкрайс Рюген. Папа, я хочу Выехал из нормы. Пап, я хочу похимать. Всем привет. мы. Катаемся. Думаю, Вырешила взорвать камыш себе. А я тут Такие, Какие квиточки. Красивые. Ты что, зервала тут? Что? Взорвала камыш? Да. Очеред? Это да. очеред. Это что, с таких вот... Это дохи тут робля. А ну дай. Что? Дохли тут роблять из таких, крыши, крыши роблять из таких. Да? Так. А вкусно? Не. Он для будівництва. Ладно. Да. Нормально, тут так, такого он, вот природа дає. А у нас какие цветники? А тут квіти, квітные, пахнут. Прикольно пахнет. А, лед, лед, Пахнет прикольно. Так, ну все, будем ехать и далее. Нас нема камера, одувана он тут. И біля дороги. О, верба. Видите, осыпается. Осыпается верба. Вот это такая вербованная диля. Сколько ей тут нападало. Такая гилочка. Вербовая гилочка. Сейчас мы тут без... Здесь... Прокручу вербовую гилочку. Ну, давайте его вот как-то так. Три. Залишилось. Было больше выехали. Две пляшки пива и такая... Такая радость. Но Люба дала поганый приклад. Поширет сейчас. Дети могут. Thank you. Ну что там? Что такое? Ничего. Почему запынка? Меня... Поехали. Ой, до сюда падает. И куда мы не едем? Я не знаю. Сейчас подожди. Я ну, на багажник нац нацепил. Он... Это под резинку. Ну, на... под резинку рюкзака. Подожди. Вот абрикосы может, растут. Такая лосось тут уже, мабуть, много років. Скоба. Я бы пошла шукать абрикосы. Зробили провал так Давай привал, да, я, я, я Ну, почекай. О, трубу знайшов. Дивись. Я Там. не видела. Бачила, да? Да. Ничего себе. Да. Труба. Да не может быть. еще раз понюхай. Пахнут Не Может быть, не пахнет. Я бы хотел бы их походить к себе. А, еле-еле пахнут, действительно. Да где есть семена, Ну пока что еще нету, это же цветы только. Но если они доцветут, то должны быть семена. лошадина. Ну что, поехали. Поехали далее.